Привет, друзья! Мы продолжаем наш городской проект «Города России глазами Ural Adventure Company». Ну и, собственно, незаслуженно города Урала были обделены нашим вниманием. И поэтому сегодня в выпуске суровый Челябинск. Поехали! Что интересного? 1736 год считается год основания города, поэтому в этом году Челябинск будет отмечать свое 285-летие. Ну и город, буду пока маячить, пока не дошли до самого интересного. Город начался с крепости. А есть ли у вас идеи, почему герб выглядит именно вот так? Откуда здесь верблюд? Пиши в комментариях. Так вот, 1736 год. Сюда приехали русские, можно сказать, завоеватели и договорились с башкирами о том, что прекратят гонения, если ребята выделят территорию. Ну, так все, собственно, и случилось. Ну и знакомство с городом лучше всего начинать с Кировки. Это местный Арбат. Здесь все, переворачиваю, смотрим, любуемся. Здесь очень много памятников, пешеходная зона, бары, кафе, рестораны, вся жизнь Челябинска здесь. И самый знаменитый памятник Челябинска, это, кстати, памятник нищему. Есть поверье, что бросив монетку и погладив лысину, вы обеспечите себе беспроблемную старость. Ну и, можно сказать, недалеко от знаменитого нищего есть маленький памятник верблюду. И именно это животное изображено на гербе Челябинска. Ну-ка, смотрим. А почему верблюд? Правильно вы пишете, что это дань азиатскому расположению города. Ну а, собственно, все остальное и богатство относят Челябинск к хэштег «Привет всем». Относит Челябинск к тому, что здесь проходили торговые пути и к его торговой истории. В свое время Челябинск называли Танкоградом. И вот, собственно, смотрите. Опа. Опа. Нифакуа. Есть. Поймали фокус наконец-то. Называли его Танкоградом, потому что во время Великой Отечественной войны население Челябинска увеличилось в 2,5 раза за счет переселенцев, скажем так, с завоеванных и захваченных земель. Что еще интересного сказать про Челябинск? Ну, это столица Южного Урала, поговаривают даже. И еще это очень крупная железнодорожно-узловая станция. Здесь пересекаются пути во все стороны света. Можно уехать на юг, можно уехать на север, на запад и на восток. И все здесь. Преодолевая сугробы, мы... Вот, собственно, герб. Верблюд, стена и поклажа. Ну, как сказал уже, верблюд – это данность азиатскому расположению. Стена обозначает то, что город был образован из крепости. Ну и поклажа – это, скажем так, дань успехам города в торговле. Ну и, собственно, на улице Кирова, или на Кировке, как ее любят называть горожане, установлена точка отсчета.
Отсюда меряется расстояние до всех городов. Всем привет. Вас не слышно. О, вот такое чудо света. Южная столица Урала. Что интересного? Вокруг Челябинска очень много красивых, зеленых, чистых водоемов. Куда зеленых насаждений и чистых водоемов. Вот. Куда огромными колоннами спешат екатеринбуржцы. Потому что своих чистых водоемов в Екатеринбурге и Свердловской области очень мало. Свои горы. Естественно, Челябинск находится на Уральском хребте. И на юге Челябинской области есть целый горнолыжный курорт Абзаково. Ну, это не Челябинская область. Но хотя это не Челябинская область, но этот курорт отдан в аренду Челябинской области башкирами. Это, собственно, это еще одно, скажем так, отнесение к традиции возникновения города, когда саму территорию города Челябинска попросили у башкирской нации, скажем так, мягко сказать, попросили. Недаром Челябинск считается суровым городом. На день своего 250-летия в 1896 году в Челябинске открыли памятник Игорю Курчатову. Ну так, на секундочку, создателю атомной бомбы. Нормальные подарки на день города, да? А вы говорите. Хэштег Челябинск рулит. Челябинск расположен на реке Миас. И, собственно, ну, в каждом своем выпуске, прошу прощения, я говорю о том, что есть музеи в городах. Конечно, они есть, но в Челябинске расположен один из крупнейших музеев Урала. Исторический музей. Более 250 тысяч экспонатов здесь есть. Здесь с 2006 года музей занимает вот это здание, современное, новое, оснащен мультимедиа-системой, будет интересно всем. Ну и, собственно, вот она, центральная река города. Да, сейчас она скована толщей льда, но все же очень красиво. Что сказать про музей? С 1923 года ведет он свою деятельность. Ну и, как я уже сказал, с 2006 года занимает место в новом здании. Вот. Еще здесь есть интересная площадка, называется «Сад камней». Ну, это, наверное, такой первый уральский сад камней. Хэштег обязательно к посещению. А мы поехали дальше. Музеи, памятники, парки, архитектура, водоемы и река. Здесь все интересно. Но, конечно, самое интересное – это гастрономический туризм. В Челябинске много разных ресторанов. Вы можете попробовать любую кухню, начиная от европейской, французской, итальянской до среднеазиатской. Но ведь мы с вами на Урале, поэтому добро пожаловать в ресторан «Уральские пельмени». Хэштег обязательно к посещению. А мы пока пойдем покушаем. И сразу на входе в ресторан вас встречает Иван Грозный и интересная фотозона. Здесь можете даже сфотографироваться. В описании будет ссылка на ресторан. Интересная атмосфера, стилизованная под русскую деревню, позволяет окунуться именно в то самое время, когда пельмени были настоящими, уральскими и очень вкусными. Заходите, не пожалеете. Ну и приятного аппетита заранее. Челябинский университет, смотрите, какая интересная. Я даже не знаю, кто. Это кто-то летит оттуда. Собственно, вот этот памятник Курчатову. Над ним атом, скажем так, недосоединенный. Потому что если его соединить, то на месте воссоединения этого атома получается воронка. Ну и в Челябинске есть улица Курчатова и район Курчатова.
Вот такая вот, ребят, история. Ну а на этом короткий рассказ про Челябинск окончен. Понравилось? Пишем вниз в комментарии под видос. Есть идеи, куда приехать, что поснимать, туда же. Ну все, подписывайся на канал и будьте с нами. Пока-пока.